Всем привет, YouTube, с вами Мэн Сомска, и это 1091 день до свободы от ипотеки, и он начался в KFC. Ну, конечно, не сразу, я просто подорвался очень быстро, чтобы не опоздать на работу. Только что выпал первый заказ, ну, все начинается отлично. Допиваю, значит, я кофе, и тут подходит Игорь Николаевич, у него уже второй заказ. Ну, это прям вообще круто. А Игорян сказал, что он вообще увольняется. Игорян, что, ты увольняешься? Печально. Товарищ Ванильный, вчера говорю, как товарищ Ванильный? Игорь Николаевич, сколько у вас там заказиков уже? 2? Второй. Как начался день? Ты знаешь, день начался с того, что у меня сел аккумулятор. Я вышел, таком на Маше хорошо, что выхожу раньше. Оказывается, стопори горели всю ночь. Это я вышел с машины, пошел, даже не повернулся, не посмотрел, то обычно глядывал. Пошел домой. Ну, время уже было 11:30. И все, аккумулятор. И все. И все. Значит, весна, машины ломаются. Быстренько соседом, там парни подошли, на 99-й подъехали с проводами. Полпинка, все, поэтому приехал на работу вовремя, все. Слава богу, все хорошо. Слава богу, все хорошо. У меня тоже машина ломалась, поэтому я отсутствовал все это время. Вот. Ванильного тоже не видел уже, по всем соскучился. А он на мира был вчера. Начнем, короче, вот этот день с позитива. Поедем за запчастями. В общем, история такая, почему я отсутствовал. Сломался редуктор. Смотрел или идет Михаил? И сломался кардан. То есть оно резко сломалось, и в определенный момент мне люди покупают машину Toyota. И я на последний заказ уже катаюсь вместе с ними. То есть они пошли на компромисс. А потом... Ты скоростя включаешь, а машина не едет. Машина вообще просто хрустит вся, короче. Я еле доехал, дополз до дома. Мы ее разобрали. Потом поехали на металлоприемку. Там нашли запчасти. И наконец-то я починил. И вот сегодня я первый раз на смене. А что, ты редуктор поменял или что? Редуктор заменил, а кардан оказался нормальным. Подушку тоже. И все нормально. Андрей, а у тебя как дела? Пойдет, второй заказ с утра уже. Неплохо, начало неплохого дня. Че, когда Nintendo Switch принесешь? А я его продал. Эх, я думал, в Марио поиграем. Да я им не пользовался, он просто лежал, думаю, что он просто. Мне консоли не мою, я ПК боярин. Я тоже Понял. самое. Ладненько. Сегодня, думаю, заказиков 15 вывезем и все. Больше? Больше? На 20, ставлю на 20. Ставишь на 20. Ну, посмотрим, что будет в конце. Ну что ж, поехали на первый заказ. День будет шикарным. Купил елочку с ароматом пиноколада. Запах настолько прикольный, что кто садится в машину, говорят: боже, как это вкусно пахнет. А я раньше покупал только ваниль. Вот, наконец-таки прибыл к клиенту. Сейчас дам заказ, а потом думаю помыть машину, потому что она, ну, ультра грязная. Машина ультра грязная. Прям вообще, то есть мне ее надо быстренько помыть, поэтому я сейчас поеду сразу на мойку. Страшно, вообще удивительная вещь. Вот я говорю. Смотрите вот так. Все, давайте. Хорошего дня. Как мы видим, людям очень нравится моя машина, потому что, ну, у нее цвет очень красивый, зеленая липа. Ну, где вы встречали такие машины? Поглядите, ботинки вновь висят. Кеды. Я уже видел такое неоднократно. Много где на проводах болтаются кеды, кроссовки, различные туфли. То есть, интересно, зачем это закидывают? Ваши предположения в комментариях. Дороги более-менее уже оттаяли. Ехать более-менее приятно. Хотелось бы, чтобы уже снег весь растаял. Наконец-то наступило тепло. Да уж, конечно, не везде дороги оттаяли. И приходится ездить пока удобно. Ну чё, один момент, и она чистенькая. Все, ништяк. Теперь можно и на заказы. Ну что ж, выехал на третий заказ. И зеркальный пробег перед вами. В общем, пока катался, всплыла новость, что ту машину, которую выбрал, ее уже купили буквально за 5-10 минут до начала нашего мероприятия. Ну что ж, ищем еще другие варианты. Только что отвез 4-й заказ, но я его привез раньше времени, и там указали неправильный адрес, и только что дали чаевые аж 150 рублей. Ух, заживем-то теперь. Посмотрите, какой интересный автомобиль. У него фары стоят от москвича. Кстати, а вид имеет-то. Че? Огонь! Толкни меня немножко, а? Я имею в виду это самое. Чё? Чуть-чуть. Чуть-чуть толкнуть? Да, ну на этом, как он называется. Сел, он проваливается.
О, а можно посмотреть? Сейчас посмотрим. Сейчас поможем подтолкнуть машину. Ух ты ж, какой руль. Прикольно. Хром прям. Победовский. Вид имеет. Сейчас Чуть-чуть подтолкнем. помоги, будет? Конечно, конечно. Сейчас. Подтолкнем. Сейчас я помогу выехать. Итак, чтобы выехать, надо вперед, немного назад. Так. Ага, сели. Интересно. Почему она не работает? Я попытался вперед и назад. Не доключен эти. Не включен? Не доключен, там же есть как она. Так. Это тоже интересно. Сейчас посмотрим. Походу вдвоем мы его не вытолкнем. Здесь уже такая колея образовалась. Но мы его сдвинули немного. Здесь еще такой переключатель с 2 на 2 на 4 на 4. Так, давайте. Все, нам его удалось сдвинуть. Это победа. Руль выкручиваете. Прикольно. Все. Нормально. Только что вытолкнули. Едем на следующий заказ. Он как раз только что выпал. Все, давайте, удачных дорог вам. Все, побежали. Не могу пройти мимо, когда кто-то застревает. Это очень тяжело. Вот. А тут тем более дедушка, ну как бы видно, что нормальный. Думаю, вот помочь. Хотя вытолкнули, уже хорошо. Все, двигаем дальше. Погода шикарная, просто солнечно. Но единственный минус то, что все тает и грязные дороги. Машину, блин, помыл и все, опять заново. О, как дымит. Знатно прям. Пластиковый карточный паспорта. Такая улица, знаешь, ни высоток, ни транспорта. Минимум провинции, воздуха максимум. Ну что, погода замечательная. Уже отнес 7 заказов. Считай, 3 часа дня. Настроение отличное. Вот-вот пойду к Туэну поем. Потоп просто. Все, взял паузу и гоню к Туэну за вкусной едой. Очередная авария. Как не проеду, так все время какая-то авария происходит. Блин, надо как-то осторожнее ездить. Сказали, тебе не заслуженно, спорить не о чем, но скучно. Еще бокал задел рукой, роняешь на пол, брызги в стороны летел. Или поэтому не разбился, но скорее теперь пусть, чем пол. Но мне все равно, что ты хочешь мне рассказать. Это было 100 лет назад. Ну чё, я прибыл. Сейчас наконец-таки вкусно поем.
Возьму, наверное, себе картошку фри и шашлык. Вы только посмотрите на этот роскошный обед. Столько мяса, блин, ни в одной витаминке нет. Еще и лимончик положили в чай. Объелся с кайфом вновь, а теперь можно обратно идти на точку. Как раз таки пауза уже закончилась, сейчас быстренько побегу. Все, большое спасибо. Вьетнам кого? Давай, пока, Витя. Ну вот и отлично. Настроение вновь улучшилось, когда поешь. Эта вьетнамка просто лучшая. Кстати, о покупке новой машины. Пересмотрел кучу вариантов, да? Но нужно либо подкопить денег еще, вот, либо ждать, когда что-нибудь интересное всплывет. Ну что ж, посмотрим, что будет дальше. Сам сгонял на заправку, а машину не заправил. Сейчас я ее заправлю. Опять похоже на Питик. Эх, приехал, а тут, блин, все загородили. Облом, походу. Знаю, 26-я весна, белизна ее, ночи без сна ее, поменьше бы зла было в нем. В этом мирке, где все привыкли быть никем, только пометки в дневнике помогут проявить миге. Заправился на другой заправке, там, конечно, все по-другому. Я дольше ждал, пока все это сделается. Аппарат очень медленно работал. Ну чё, время 5 часов. Сколько у вас заказиков? 9 еще. 9? Неплохо. 2 часа сидели. 2 часа. Хоть лампочку отремонтировали сегодня, и то хорошо. На Да, стопе. лампочку. Спасибо, Миша, спасибо. Сегодня Игорь Николаевич говорил, что у него стоп не работает, а там, оказывается, просто лампочка была, мы ее поменяли, и все нормально. Надеюсь, что больше ничего не будет ломаться. Сегодня день ремонта какой-то. Ярик. Выпало, короче, в заказе аж 8 бутылок Липтона. Заметьте, 8 бутылок. Чего только не набрать, но. Да уж, тащить такой тяжелый груз, это прям, ну не знаю, сумка начинает рваться уже. 8 бутылок, вы представьте. Ну еще плюс какой-то заказ там. Едем дальше. Ух ты, ё-моё. Кругом аварии, надо быть осторожным. Выехали из KFC вместе с Игорем Николаевичем, сейчас едем на заказ. У нас... Я сломал, залетел туда. Да, шутка вообще на самом деле. Надо осторожно ездить прям. Столько аварий замечаю, это прям капец. Сейчас очень долго ждал лифт и задумался над глобальной проблемой. Куда я трачу деньги? Ну, то есть, зарабатываю я довольно-таки неплохо, но куда я трачу часть со своей зарплаты? Сейчас этот глобальный вопрос мы будем обсуждать с Игорем Николаевичем. Сегодня как-то незаметно вообще наступил вечер.
Я как-то по ощущениям, ну, полусонный такой. Может, поэтому время так быстро идет. Сейчас, я думаю, мы затронем глобальную проблему финансовую. Куда пропадают наши заработанные деньги? Игорь Николаевич, у тебя получается копить деньги, хоть какие-то с зарплаты, или тоже все уходит? Может, это у меня у одного такая проблема? Миша, понимаешь, в чем дело? У меня нет цели копить. Вернее, хотелось бы, я сейчас просто наличка пенсию приносят, да, я ложу в тумбочку, жене говорю, вот дома деньги там 5000, да? Ну, условно, как бы это как заначка такая. Понимаешь, то есть иметь меня дома. Вот. Хотя мысли появляются, откладывать, потому что надо Да, нужно, всего. чтобы какая-то денежка была, но как заставить себя не вытаскивать эти самые щас, деньги? У внука было день рождения 25 марта, по 2000. У старшего сына с вахты приехал, тоже там 50 тысяч за квартиру высчитали, денег не было. От него 2000, от нас 2000. Ну, короче, вот так вот. Ну, вот так. Ну, я вас понял. Я попытаюсь из заначки ничего не брать. Так вот, я Просто. и говорю, я пытаюсь понять, ты живешь один, да? Да. Семьи нет. Как бы при неплохом вот тут, да. Да и вот, в принципе, у меня также тоже загадка. Я говорю, я удивляюсь, ну как получал 10 тысяч, было так. Получаешь больше, остается все так же, ну, чуточку получше. Да, чуточку получше, но Но ситуация остается прежней. То есть это глобальная такая Я понимаю, ерунда. Я абсолютно. не знаю, как это работает. До конца маршрута осталось 300 метров. Куда мы едем? вообще. Едем куда-то далеко. Дорога, конечно, здесь тоже не очень. Но ничего страшного. Проедем. И все это находится в городе. Посмотрите. О, кот бродячий. Рыжик. Убегай. Опа. Дикая природа. Так. О, халявная вода. Без счетчика пока еще. Маршрута осталось 150 метров. А то на них уже скоро начинают домофонные ключи вешать, чтобы ты не смог попить. Вот сделайте для людей все. Почему такая ерунда? Только что сейчас мы наблюдаем распил. Вот так это выглядит. Настал тот момент, когда включают фонари. И офигенный закат. Красота, не правда ли? Вот уже темнеет. Едем мы, значит, к клиенту, и ей не доложили острый шеф-бургер. Считай, одна позиция, да, но мы сказали там, все решим на месте, никуда писать ничего не нужно. Приехали, она дождалась, все. Мы вручили, значит, бургер с Ильей Николаевичем. Она сказала, зачем, не надо было. А зачем бургер? Ну, и в итоге дала чаевую 100. Это просто супер. Это очень приятно, на самом деле, получать чаевые. Пустячок приятный. Ну, иногда машина бывает отбрасывает какие-то запчасти ненужные по типу бампера или резонатора, как у Игоря Николаевича было. Тоже забавно. Ну нифига там звук такой, как самолет. Рычит. Ну да. Все, едем на ваш заказ. Я достал всех Мерсом, да? В мозгу уже думаю, вот, представляю, как я сяду в кресло, развалюсь, там, кожаный салон или не кожаный. Все это посмотрим, что будет. Это все будет потом. Надо ж так, как ты это уже, сам уже взвинтил аж это. Интерес я подогрел, конечно, у многих, после того, что я сегодня увидел. Я могу только представить, когда он будет стоять вот здесь, что будет. Будет доставка элитная, VIP доставка на Мерсе. О, это надо будет логан вдоль борта. Элитная доставка. Элит. Да. Элегантно. Вот и конец дня. Заказов очень мало. У это всех по печально. 12 или по 13 заказов. Но все равно это лучше, чем ничего. Но, блин, я бы хотел больше, однозначно. Итак, сегодняшний день наконец-то окончен.
2 часа ночи и 12 заказов за весь день. Конечно, это не шик, но все равно. Надеюсь, хоть я чуть-чуть посплю. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, колокольчики. Все. Всем пока.